Дитяча бібліотека це особливий світ, в якому живе багато цікавих книг, а разом з ними і невгомонна дитяча фантазія. Читаючи корисні і добрі книжки, дитина розвивається інтелектуально, вчиться правильно висловлювати свої думки. А тому дуже важливо, щоб книга увійшла у життя дитини якомога раніше. хотелось бы сегодня познакомить вас с миром детской книги, детства, всего того, что связано с нашими маленькими читателями. Наши маленькие читатели приходят к нам действительно еще до рождения, потому что в нашу библиотеку ходит очень много еще будущих мам. Еще будучи мамами, по новым методикам, так сказать, многие родители хотят, чтобы их дети ознакомились с книгой еще в утробе матери. И поэтому мы предлагаем Нашим мамам те сказки, которые можно читать малышам еще до рождения. И наши мамы читают свои сказки еще своим, так сказать, животиком. Еще наши будущие мамы очень заинтересованы в том, чтобы их ребенок рос здоровым, внимательным. И поэтому они читают очень много журналов, которые у нас представлены на абонементе. Это и «Мир семьи», и «Хорошие родители», и «Мама, и я», и «Твой малыш», и «Мой ребенок» в которых они находят очень много полезной информации. Ну а когда уже, конечно, малыши подрастают немножечко, у нас появляются совсем юные, так сказать, читатели, начиная еще с годика своей жизни, совсем малыши. Ну вот у нас есть такая интересная игра, которая называется «Жирафчик читайлык». И там у нас представлены, конечно, игрушки, потому что малыши, приходя в библиотеку, еще совсем маленькими, им интересно еще игрушки, а потом уже яркие, красивые книги. Старший абонемент – это та зона обслуживания, которую мы называем отрочество. Возрастная группа детей, которые приходят сюда, в основном, это дети 11–15 лет. Но в целом дети сейчас относятся к книге иначе, чем их сверстники два десятилетия назад. Изменились их потребности, предпочтения. Чем старше школьник, тем больше деловое чтение по школьной программе теснит досуговые. И не оставляет почти времени на чтение любимых книг и просто на возможность поразмышлять над новой книгой, получить радость от самого процесса свободного чтения. В целом же репертуар чтения детей и подростков довольно разнообразен. На первом месте в нем обязательная школьная классика, далее идет фэнтези, с интересом читаются приключения, детективы, книги о природе и животных. Таким образом, круг чтения подростков смещен немного в сторону развлечений. В то же время читатели 11-15 лет остро нуждаются в современных книгах о своих сверстниках так называемой специальной социально-критической литературе, которая помогает юным познавать окружающий мир, учит адаптироваться к проблемам современной жизни. И это обстоятельство обусловливает повышенный интерес подростков к тем книгам западных писателей, где фигурируют подростки-герои. И очень популярны у детей становятся книги серии детективное агентство таких авторов, как Фиона Келли, Энит Блайтон, Альфред Хичкок и другие. Серия о девочках-подростках. А также серия Джоан Роллинг о Гарри Поттере. Это фэнтези, где удачно сочетаются элементы литературной сказки и школьной жизни. В подростковом возрасте круг чтения мальчиков и девочек по мере взросления все более различается. У мальчиков и юношей все более популярной становится литература о спорте, технике, компьютерах. У девочек-подростков, девушек становятся популярными романы о любви. Преимущественно в старших классах резко возрастает доля тех, кто читает литературу преимущественно по школьной программе. Это значительная часть подростков и более половины старшеклассников. Одна из главных переваг детской библиотеки – велика кількість різножанрової литературы для детей всех вековых групп. Майже 50 тысяч экземпляров. Шкільна програма постійно вимагає читання додаткової літератури. І у цьому дитяча бібліотека перший і незамінний помічник. Та для батьків то також знайдеться корисна виховна література з психологією. Родителям, звісно, ми теж предлагаем очень много книг по воспитанию дітей. Есть у нас очень хорошо пользуются книги, такі як ростити дочку, як ростити сина. Психології родителі. Очень много книг, книги, які допомагають вихованні. Хочу звернути увагу на нашу книжкову експозицію, присвячену 20-річчю незалежності України. Україна від подиху століть до сьогодення назва розділи говорять про те, що література, представлена тут, допоможе нашим читачам розширити свої знання про минуле сьогодення нашої держави. Про національні святині, про гімн, герб, флаг, про народні символи, розкрити їх значення, дізнатися про видатних людей, які прославили свою державу. Ця виставка допоможе у проведенні обрядових свят, а також у підготовці уроків історії і народознавства. Я хотела бы сказать, что сегодня для того, чтобы подростки читали, нам необходимо прикладывать больше усилий, но не только нам, библиотекарям, а также педагогам и родителям. обращение к периодике детей и подростков начинается уже в младшем школьном возрасте, но особенно оно усиливается к подростковому возрасту. В 10-13 лет это, как правило, спонтанный и ситуативный выбор. Чем старше становится ребенок, тем выбор становится его более осознанным. Чтение подростков и читателей юношеского возраста преобладают молодежные, а также гламурные женские журналы, ориентированные на развлечения этой аудитории, такие как «Мини», «Джой», «Космополитен», «Упс». Их читают прежде всего девочки, тогда как мальчики предпочитают развлечения искать более в изданиях технических, спортивных. Сучасний читач значно помолодшав, відмічають фахівці дитячої бібліотеки. Це позитивна динаміка, адже дитина, яку батьки змалечку привчають до читання, зростає культурною розвиненою особистістю. Дитячі книжки відкривають маленьким читачам шлях до пізнання світу, сприяють розвитку спостережливості, формують естетичну культуру. Люблю ходить в библиотеку, люблю я тишину ее. Всегда здесь очень рады детям, и там уютно и светло. Всегда тебя с улыбкой встретят, и там живут твои друзья. Журналы, книги и газеты, без них прожить никак нельзя. Это стихотворение я написала сама и посвятила ее детской библиотеке. Ты всегда часто ходишь в библиотеку? Да. да? Ну что ты здесь выбираешь, что берешь читать? Разные книжки. Ну, например, некоторые, иногда выбираю смешные истории, рассказы. Угу. Скажи, а кто тебя приучил читать книги? У тебя в семье мама, папа любят читать? Да. Да. Мне каждый день читают. Да. А ты любишь читать? Ну, иногда читаю. Иногда то, что тебе нравится, да? Да. А скажи, как ты думаешь, книги полезны деткам читать? Да. Почему? Потому что у, э, из них дети узнают много нового. Что ты больше всего любишь читать? А, Доорда Успенского. Это твои самые любимые книжки, да? Да. Почему? Ну, мне нравится, что там очень много разных историй интересных. Почему вообще учат книги, как ты думаешь? Быть умным, добрым, интересным человеком. Как ты считаешь, для чего книги нужны? Для того, чтобы дети больше знали. А угу. детская библиотека зачем детям нужна? Чтобы они там брали книжки и много читали. А ты много читаешь? Да. Конечно, каждая, каждый ребенок, приходя в библиотеку, ему нравится, конечно, книжки обложка, которая красивая, яркая на книжечке. Но благодаря, конечно, и родителям, и то, что мы советуем прочитать деткам, малыши приучаются книги с самого раннего возраста. Поэтому книжечки подобраны на младшем абонементе, соответственно, их возрасту. То есть, с самого раннего детства и заканчивая уже четвертым классом все книжечки конечно книги очень интересные яркие полезные многие ребята конечно приходят уже с тем, что им задают по школьной программе. То есть четвертые, третьи классы уже приходят с определенной тематикой. Это и по «Я и Украина», которая представлена на выставке, книжечки, которые сейчас задают ребятам. Многие ребята приходят, с... много учителей задают им по школьной программе стихотворения очень интересные найти, рассказы. Вот с такими вопросами чаще всего обращаются ребята. Дитяча бібліотека цікава для дитини не тільки літературою. У куточку краєзнавства зібрано книги, документи, фотографії та навіть автографи місцевих письменників. Оформлено стенд для юних маломанів. Нам з гордістю показали роботи місцевих митців, живопис Олександра Шефудінова, фотороботи Олега Рачака. З теплом розповіли про поетесу Інну Гутковську, робота якої прикрашає вестибюль дитячої бібліотеки. Недавно мы смотрели передачу на вашем телевидении о талантливых людях нашего города. В данном случае передача шла о творчестве Инны Евгеньевны Гудковской. Мы эту женщину знаем очень давно, мы дружим с ней. И хотелось бы немножечко сказать о ее творчестве и какой вклад она внесла в нашу библиотеку. В вестибюле нашей библиотеки находятся замечательные картины. Автор этих работ Инна Евгеньевна Гудковская. В 1998 году мы обратились к ней с просьбой оказать содействие в оформлении вестибюля, и она любезно согласилась. С тех пор и началась наша дружба. Свой, э, свой талант, свое творчество, свое мастерство, душу Инна Евгеньевна передала через руки библиотекарей. Она руководила, а мы рисовали. И даже не верится, что получились вот такие вот работы, ну, настоящее произведение искусств. Мы ей за это очень благодарны. Но самим дорогим подарком для нас стало стихотворение Інни Євгенівни Гудковської, которое вона посвятила нам. Мабуть, не випадково саме ось тутечка працює жіночок вінок. Яскравих, мов би, квіти, коло вас починаєш радіти, серце кидається у танок. Ще існує краса, свіжа, чиста, роса. Чарівні, лагідні, привабливі, дзвінкоголосі. Хай ваше життя повним буде, як у липні колосся, мандри довгими в майбуття поруч з коханням, найдорожчим набуттям. І ми благодарні іня за ці теплі і добрі слова. Багатий книжковий фонд та тепле уважне ставлення бібліотекарів до юних лисичан роблять справжні дива. Это замечательное произведение. Ты сам делал или тебе кто-то помогал? Мы делали это семьей. Сколько же вот времени ушло, чтобы сделать такое чудо? Один день. Мы все эти материалы собирали два месяца, угу. чтобы сделать такую поделку. А кто решил это сделать? Кому принадлежало решение сделать такую поделку? Ну, это наш... Наша 14-я школа, нам учительница сказала, чтобы я сделал, и, я подумала, что по вот такую поделку. И там еще был стих Олани, что на горе высычий. Эта поделка называется «Птичий двор». Здесь есть человек, и он идет кормить разных животных, птиц. До дитячої бібліотеки хочеться приходити знову і знову. Саме тому тут там багато постійних читачів, і навіть коли дитина подорослішає, вона ніколи не забуде особливо добру атмосферу дитячої бібліотеки, яка навчила її любити книгу.